cash on me, like I hit the lottery. Hoes a trip, watch on how they follow me. Wait. Всем хил, с вами я, Бентаз. В общем-то, собираюсь уже ложиться спать, и родители привозят ее. Значит, я был очень рад этому, но ведь я решаю вот прямо сейчас ее и распаковать. Да, потому что я до завтра не дотерплю, нет. Все, она вскрыта. Воу, воу, воу. Чё за обман левел 100? У нее черные клавиши? Алло, добрый вечер. Ладно, допустим. Как-то пофиг. Главное, чтобы качество было такое, как сказано. И мышка. Ее пришлось отцеплять. Там от фигни кое-какой. Свет. Все на японском вроде, да? Так, теперь мы сейчас испробуем это все в деле. Давайте же поклацаем по ней и проверим ее звук. По качеству говорили, что это механика, и звучит она довольно-таки звонко и хорошо. Решающий момент. Меня не обманули. И вот на этом моменте я понял, что... Ребят, это просто имба. Фух, меня все-таки не обманули, и все нормально, это правда механика. Предлагаю вам сейчас что-нибудь ей написать. Допустим, мой ник. Да-да, ребята, кстати, не забывайте всегда делать вот так. Клавиатура имба. Кстати, ребята, да-да, я в курсе, я не прошел еще 3-ю главу Кузбасса. Сейчас это осуществится. И плюс я буду играть с механикой. Думаю, вам понравится. Погнали. Так, вот, в принципе, и сам Кузбасс. Сейчас будем проходить 3-ю главу, потому что 2 главы я тут уже проходил, да. Немного прошел тут, извините, пожалуйста. Кстати, извините, пожалуйста, за вот эти вот кнопки, потому что я как бы играю в BlueStacks. Надо настраивать управление в играх. Как я понимаю, нам надо идти туда. Ну, вроде как, да, вроде туда. Ой, я чуть-чуть, походу, не так пошел. Что мне делать? Погромче. Все, теперь можно идти спокойно. Жду не дождусь концовки, если честно, потому что это интересно. О. Бежим от нее, пока не поздно. Все, я в полной безопасности. Открываем дверь. Заблокайте эту рекламу, пожалуйста. Я дома +1, боже. А эта дверь открыта? Дверь не открывается. Ну, конечно, что, как-то иначе можно было ожидать. Что это? Все, я открыл дверь. Угу. О! Ладно, я понял. I'm American girl. Я приехать в гости в Russia. А!
Ни шагу дальше. Что тебе здесь нужно? Не стреляйте! I'm American Girl. Я пришел от Светланы. Ну, это другой разговор. Обстановочка-то у нас в поселке, сам видишь, какая. Всегда нужно Да, держать да, ухо да. востро. Светлана сказала, что вы знаете, как все началось. Знаю. Я был там и видел все своими глазами. И больше всего на свете я хочу забыть об этом. А теперь уходи. Мне больше нечего тебе сказать. Но моя сестра пропала. И если ничего не сделать, то с ней может случиться что-то плохое. Проклятие! Этого не случалось уже 20 лет. Я думал, ведьма угомонилась. Но, видимо, зло никогда не насытится. Я хранил эту тайну почти всю свою жизнь. Но теперь пришло время поведать свою историю. Уже 60 лет назад. Я заметил И то... что? Мы пойдем прямо туда? Боже, не перебивайте меня, тупые твари! С кем это ты там была? Все тебе расскажи. А ну-ка, стой! Мне нужно вернуться домой к полуночи. Я сказал Норе, что задержусь сегодня на работе. Ты что, еще не рассказал ей о нас? Ты же обещал. Да, я знаю. Просто не было подходящего момента. Я поговорю с ней при первой же возможности. О чем не рассказал? О том, что ты грязный изменщик? А девка твоя поганая распутница? Меня он, по крайней мере, любит. Что ты наделала? О нет, я не этого хотела. Дуня! Что это за свет? Что происходит? Что со мной происходит? Матерь Божья! Через несколько лет там построили шахту, но проработала она недолго. После череды несчастных случаев ее закрыли, а зло продолжило расползаться по округе. Если и есть место, где можно все это закончить, то оно там, где все началось, в старой шахте. Светлана сказала мне что-то насчет вещей, которые принадлежали пропавшим людям, якобы они могут помочь. Да? Тогда я думаю, тебе пригодится это больше, чем мне. Нет смысла хранить напоминания о прошлом, если есть шанс изменить будущее. Эта железная дорога ведет прямиком к шахте. Возьми мою дрезину. Хоть и давно ей не пользовался, но она должна быть еще на ходу. Нужно только заправить ее и найти рабочий аккумулятор. Здесь много брошенных автомобилей. Наверняка найдется что-то полезное. Канистру нашел. Так. В машинах она точно будет. Тут-то нету. Ну ладно. О, все, теперь я могу ехать спокойно. Воу! Я поехал. Это конец главы. Во-первых, я долго не снимал видео. Во-вторых, я прошел только, скорее всего, конец главы и все. Поэтому проходим 4-ю. Все, я куда-то приехал. Ворота закрыты. Нужно искать другой способ попасть внутрь. Клетка, но я вижу, тут вот можно забраться, и мне кажется, я сейчас сделаю правильный путь. Идем, вот так вот, тут вот так вот. А сюда можно будет зайти, интересно? Не, нельзя. О, а вон и вход. Все, значит, входим внутрь, и тут у нас ничего необычного не вижу. А, я не могу пройти здесь. Воу, паркур Danger Master Assassin's Creed Молекула 2.0. Можно бежать обратно, в принципе. Класс, зеленый глаз, любился тебе так легко, носишь оверсайз. Атмосфера такое, нормальная. На хоррор тянет. Это та самая шахта. Да, это она. Только тут уже что-то настроили, построили.
Я что, вниз сейчас спускаться буду? Едем вниз. О, боже мой. Ладно. Тут скелеты просто на каких-то то ли тронах сидят каменных. Может, надо попробовать нажать на скелетика? Ой. Может, тут какие-то камни есть? Такие секретные. Может, у них, кстати, что-то на вот этих столах что-то есть. Может, на них надо... Первая жертва ведьмы — Дуня. Татьяна, сестра Светланы, так и не смогла покинуть поселок. Должно быть, это Артемка. Жаль, что он никогда не увидит, какой домик на дереве построил Виталик. Алтарь реагирует на куклу моей сестры, но здесь никого нет. Значит, она еще жива. Ну, здравствуй, внучок. Замолчи, старая ведьма. Я знаю, что ты никакая мне не бабушка. Где моя сестра? Верни ее. Да вот же она. Забирай. Славик, я тут. Анюта! И что сейчас будет? Не расстраивайся. Вот тебе новая. Славик, я тут. Славик, я тут. Славик, я тут. Ты чё? Сколько тебе еще нужно, сестер? Ха-ха-ха! Что происходит? Ты до сих пор не понял? Нет никакой сестры. И никогда не было. Чего только не сделают люди ради своих близких. Даже если это всего лишь иллюзия. Тебе не обмануть меня, ведьма. Я же помню Анюту. Да? А помнишь, с ней хоть что-то до того, как вы приехали в поселок? Конечно, помню. Мы с ней... Мы... Не может быть! Ты использовала меня! Будь ты проклята! Ха-ха-ха! Я была проклята еще задолго до твоего рождения. Довольно. Ты проделал хорошую работу, собрав для меня все эти вещи. Эти глупцы так легко отдали самое ценное, что у них было. Стоило лишь внушить им надежду на победу. Для моего ритуала недостает последнего ингредиента. И это твоя жизнь. О, в цыган, когда узнал, что у Бога золотое сердце. Твою мать, это что за босс? Я тебя вижу. Проклятье! Не уйдешь. Не убегай от бабушки. Я тебя вижу. Ты за это заплатишь. Руфа или Слит? Куда же ты? Не убегай от бабушки. Дряной мальчишка. Я дал Слит тебе Абатиха. силу, а тебя смог победить даже ребенок. Объясни, зачем ты мне нужна в таком случае? Но ведь я делала все, что ты мне велел. А теперь ты хочешь просто от меня избавиться? Эти годы — мгновения для того, кто существует вечно. Я легко смогу найти тебе замену. Славик, пожалуйста, не бросай меня так. Помоги!
А! У вас, вероятно, много вопросов. Да. Я удовлетворю ваше любопытство сразу же после того, как мы уладим последнее дело. Через несколько секунд сюда войдет наш общий знакомый. Вы можете уйти с ним, а можете остаться здесь и познать бесконечность. Но у всего есть своя цена. Славик, ты в порядке? Что с ведьмой? Вы что, не видите это? Вижу что. О чем ты? Не беспокойся, он не может меня увидеть. Славик, что ты видишь? Ладно, у нас нет времени. Помоги-ка мне с этим. Настало время сделать выбор. Чего? Тяжелый выбор. Столкнуть Порфирию... Ой, помочь или столкнуть его? Что нужно делать? Возьми динамит из ящика и заминируй все колонны. Чего? Я думал... Осталось еще 3. 2 осталось. То, что вы сейчас делаете, ничего не изменит. Если честно, Остался понимаю. последний. Людская наивность никогда не перестанет меня удивлять. Давай скорее. Да, я хотел ему Нужно помочь. убираться. Куда? До свидания, Славик. Вы очень интересный молодой человек. Я думаю, что наша встреча была не последней. Да, пока, давай. Давно пора было подорвать к чертям это проклятое место. Мы спасены, мы оба тут. Воу. Они сказали, что будут еще изменения, но тем не менее это конец игры, ребята. Мне, если честно, очень понравилось проходить все эти главы. Очень интересный сюжет, хоть и маленький, но она плюс весит, кстати, немного, 100 мегабайт, хотя для такой игры это слишком мало. Конечно, все, что им надо доисправлять, это добавить текстуры более высокого качества, чанки подальше, чтобы было дальше видно. Также внести бы еще дальше главы. А сюжет, в принципе, прекрасный. Мне понравилось. И как игра она мне тоже понравилась. Ну, ребята, все, в принципе. Всем спасибо огромное за просмотр. Всем удачи. Всем пока.